Сколько стоит ремонт в школе, площадь которой составляет 1000 квадратов? Плитка 2 миллиона, потолок 1,5 миллиона, двери около 2 миллионов, мебель порядка 2 миллионов, покраска стен и поклейка обоев 1,5 миллиона, лестница 700 тысяч, столовая со шведской линией 500 тысяч. Туалеты – это самое дорогое в ремонте, каждый из них обошелся в 500 тысяч. За работу электриком, сантехником и строителем я заплатила порядка 2 миллионов рублей. Итого ремонт школы мне обошелся в 14 миллионов. Как вам результат?